навсегда. Нет, в политике, его нет. В всегда ищешь какой-то компромисс. В данном случае я выскажу свою субъективную пока, точку зрения, которую буду пытаться провести, в том числе в руководящих органах партии. Вы помните, сколько дискуссий вызвало наше предложение в свое время, наши силы, императивные нормы, императивные мандаты. Была серьезная критика, потому что, особенно представители европейских стран, потому что ну, есть элементы, Э, ну, скажем так, контроля со стороны руководящего органа партии и управления депутатами. Но есть и другие варианты. И я уверен, что наша политическая сила будет выступать как инициативы императивный мандат, который дает возможность избирателю отозвать, по крайней мере, того, который предал, предал интересы избирателя, который делегировал его, по большому счету, через эту политическую силу в парламентах таковых. И это нужно подумать над этим, потому что давайте вспомним, вы правильно сказали, Рыбаков там стоит или нет российское силы, черновик. Но давайте с вами вспомним все каденции. Вы помните, у нас земля в 11 переходов. Помните переходы, которые стали? Это сегодня проблема для парламента. Поэтому норма императивного мандата, которую может воспользоваться избиратель, она очень важна на этом этапе. Коррупция закончится в тот момент, когда императивный мандат вступит в действие. Коррупция закончится в тот же момент. Ну, сказать идеально вряд ли, вряд ли сможет. Потому что есть отдельные голосования, которые иногда... Голова кружится от тех предложений, которые за отдельное голосование. Можно за отдельное голосование проголосовать, и потом не работать и жить в Одессе, как народе говорят, и дети и, и такое бывает. Полностью видно, исключить это явление вряд ли удастся, в полной мере. Но только будет императивный мандат, серьезные заслоны будут поставлены на 99%. Смысла нет. Убивался, убивался на выборах, все, а потом ради одного голосования потерять и имя, потерять будущее, положить по принципиальным вопросам можно. Есть, есть принципиальный вопрос. Для этого есть каждый день на собрание фракций. Каждый день. И каждый день принимаем решение. Вы думаете, одно вас, единогласно принимать решение? Нет. Нет. Законы выбора. Нас за это критикуют уже сколько месяцев. Как же мы могли проголосовать? Вы знаете, на фракции, когда голосовался вопрос? Почти половина на половину. Давайте до конца стоять на том, на чем мы стояли. Хорошо. Пример по нашему лидеру. Какие только законы не вносит. И вот так, и вот так. И Европа душит, и Америка душит. Все душат, душат. Вот так. Какая реакция? Бой. По закону. Ну, будем стоять на своем. Проголосуют тот закон, в котором нет выборов, там есть назначение. Что нам остается? Бойкотировать. Хорошо, про не приняли участие. Вы знаете, в том законе предыдущий, который был, проект закона, там было написано. Нормы нет, что за месяц партия регистрируется, за день, за... нормы нет. То есть за два дня до выборов зарегистрировали какую-то оппозиционную партию, что оппозиция принимает участие. Принимает участие, поэтому вот винтах идут. Мы вообще тогда в выборах не приняли участие. Фантики налепили, кого-то запустили, потому что в том законе не выборы, там назначение. Запустили все. Что со страной будет? Поэтому политика, это всегда поиск компромисса. С 20 жестких требований, которые мы выставили, 17 учли. Три не учли. Но 17 учли, там где предохранители поставили против того, чтобы задавали вопрос. Стоят. Уже это нормативный акт. Это уже не пожелание. Удастся выдержать этот закон до конца? Посмотрим. Они же видят, что они проиграли в этом законе. Мы по-своему проиграли, потому что пропорциональную систему Они по-своему видят, что сфальсифицировать будет трудно, причем при таком пристальном внимании мирового сообщества. Будет тяжеловато, а без выигрыша парламентских выборов ее, ее будущее не просвечивается тогда. И... Поэтому, ну, ну что такое? Политика всегда -то... и нахождение компромиссов. Можно еще в контексте как бы, сложности выборов, такой маленький вопросик. Понятно, что выборы были сложные, и понятно, что меры безопасности у вас приняты для тех, которые будут баллотироваться у вас и для ваших всех соратников. Скажите, пожалуйста, вы могли, могли, могли бы озвучить о тех мерах безопасности, которые могли бы мы, журналисты, озвучить? Нельзя. Ну, не Я не Насколько они будут защищены? Насколько будут защищены ваши... Ваши. Насколько они могут спокойно себя чувствовать в ситуации, когда действительно на них будет такой лом всего и со всех сторон? Более того, тот вариант, который они готовят, подразумевает моментальное снятие по решению просто большинства избирательных комиссий. Можете себе представить. Снятие. С партийного списка Поэтому есть механизмы. Но вот Иван Ривович, как вам... руководство партии, я вам скажу правильный. так, что сейчас начинать раскрывать карты, как мы будем предохранять. Не, ну не только те, которые можно... Ну вот стоит охрана, допустим. Можно же мы видим, стоит охрана. А тех, которых в безопасностях, ну, ес, если вы их не озвучите... Ну он... это неинтересно всем. Знаете, как вам сказать. Есть. Мы понимаем, что есть, вот и Роман Милянович нам помог, и особые технологии. Каждые выборы обязательно что-то прибавляют. У нас технологии такие на выборах, которые не снились в другим странам вообще. Есть технологии политические, как до избирателя прийти так, чтобы им было сладко и чтобы он проголосовал. Это технологии западного мира. Это игра. Это игра. У нас технологии другие. У нас технологии начинаются 32 октября. 31 проголосовали, 32 начинаются технологии. Все нормально, все почти -то. Вот все, вот. Подписали протокол. Да, да, 180 за этого, 220 за того, 340 за 30. Все, все, приз, приз, подписали. Все. Куда протокол поехал? Этот протокол поехал в следующий этап. Со следующего этапа в следующий. А протокол кто повез? А там, куда привезли уже третий сутки без сна, самое сложное не там, где идет голосование. Вот эти все карусели, это все... Я немножко о другом. А я, я о физическом, о силовом давлении на ваших сторонников, на ваших наблюдателей, на ваших... Ну, на, на, ваших сторонников, на наших кандидатов, которые бы о физическом давлении. Силового давления в день выборов вы имеете? Нет, в день выборов. С сегодняшнего дня, может, с завтрашнего хорошо, дня. Хорошо, с вчерашнего. со вчерашнего. вчерашнего. Почему мы и проводим сейчас конференцию? После конференции у нас немножко раскрываем суть. Кандидат депутаты, mm -hmm. мы создаем окружную партийную организацию. Окружную. Округ, пять районов будет, например. Пять районов, один город, шесть. Окружную партийную организацию возглавляет кандидат депутат на период избирательной кампании все подчинено ему. Он самый мотивированный человек, самый мотивированный. Поэтому и подбор людей, Таких, которых уже, ну вы понимаете, которые ни его не предадут, ни кровь. Да никто не Это сомневается в же. преданности все, ваших все, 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 людей. Все, все, все. Есть сомнение ну, в том, что все, все. кровь не прольется в нашей Николаевской области. Вот в чем сомнение. Никто же не сомневается в преданности, что сегодня у вас остались только те люди, которые действительно готовы... Ну, базару, что... А у вас э -э, остались сомнения в том, что здесь в том числе Николаевской области будут беспрепятственно пытаться протестировать результаты выборов действующей ну, конечно, будут, конечно, будут э, препятствовать. Поэтому единственным политическим ответом на ваш вопрос, я понимаю, о чем вы спрашиваете, у нас есть самый важный механизм недопущения э, фальсификации этой избирательной кампании. Потому что она решающая. Это не просто избирательная кампания, это борьба за нашу с вами страну. Или она будет двигаться как независимая к европейским центрам, или она превратится окончательно в зону закрытого типа Аля Януковича. Так вот, единственное... И главный аргумент – это позиция граждан, которые сегодня прекрасно понимают, что нормальный человек не отдаст им голоса. А значит, если мы с вами увидим 90% за Януковича, это значит, что эти выборы сфальсифицированы. И позиция граждан будет адекватной, конституционным способом. Это главный аргумент, каким образом остановить эту действие. Я не беру те технологии, которые Иван Григорьевич просто ну, не имеет права сейчас раскрывать. Значит, мы показываемся, естественно, серьезным противодействием. Я оставляю за скобками то, что вы говорите. Мы не боимся террора на выбор, мы не боимся актов, которые выходят за пределы нормальной цивилизованной практики компании. Мы этого не боимся. Мы не боимся. Вопрос, Мы не, не то есть вы говорите, что вы какие... Мы, во-первых, не боимся. Да я ни на секунду не сомневаюсь, что вы боитесь. О другом вопрос. Сегодня была партийная конференция. Вот, расскажите об итогах этой конференции. Были ли какие-то кадры? Я слово, я тебе Это первое. Сейчас <плот> <предложили> <плот> вас Мы в отличие 3... от <плот> партии региона, которые закрылись и решали э, назначение кадров, да, Тихая, Вот общественность по области. И сортировала, кому журналистов зайти, а кому нет. Мы открыты. Пожалуйста, кто желает, оставайтесь на конференции, если есть свое время. Мы сейчас делали перерыв и как раз с перерыва приходим, как раз кадровым назначения избирательно. Поэтому мне ну, немножко некорректно будет накопить. Можно еще один вопрос? і чи є, на вашу думку, законні підстави все-таки висловити йому готовне довір'я. Знаєте, будучи ну, членом продовольного комітету, я бачу вас, і, напевно, буде некоректно коментувати юридичні аспекти. Але я коментую заборення той факт, де стають депутати міської ради і чітко, публічно заявляють про те, що їх залякували, їм пропонували кошти. Чотири депутати, ви пам'ятаєте, хто був, якщо це засоба масової інформації не розміщено, це біда що зробили. Вони публічно заявили, що їх заставляли через тиск, через залякування покинути фракцію Батьківщини і проголосувати за так званий імпічмент. До речі, проголосувати в той день, коли це питання не можна було відвідатися до законодавства, вносити на порядок для Тому тут я вам можу дати коментар Це безпреділ той, який го непорядку по всій вертикалі по всій країні, в тому числі, намагаючись нагнуть поїздні криміналої для такі, так і не схожі з такою політикою, яку сьогодні проваджує Єдину Ходич. Це перше. Друге, відносно реакції. А ми з вами побачили порушення кримінальних справ. Чи реакцію обласного прокурора на заяву депутата міської ради, що його залякували, пропонували певні преференції, що він зрадив свої політичні сили. Поки я цього не побачив. Тому відносно позачергової сесії ну, є питання у мене так, в відповідності до законодавства. І там вони повинні діяти виключно, як передбачено буквою закону. І втручатися буде недоречно. Якщо там буде більшість голосів, яка відповідно буде ініціювати відставку мера. Але я звертаюся до громадськості, звертаюся до посадових осіб. Вибачте мене, в які часи маски шоу влаштовували роз... озброєних до зубів, людей, які вривалися в квартиру, настає, я не знаю, винувати, він не винувати, доведена його вона чи не вина. Але цивільна людина. До якої вриваються, озброєні до зубів, так звані соколята, брою курчата вони, а не соколята, Які дозволили собі там кидати такі гасла. Ми вас всіх бютівців попересажаємо. Чи місце таким людям? Там, правоохоронний хорост, Та це все перевернів погода. І по великому рахунку цей режим хоче зробити цілий інститут переверхів погода, які бездумно будуть виконувати накази. Фаст своїх людей! Народ України, ну цього не буде. Тому ця моя позиція трошки емоційна, я не можу спокійно говорити про такі речі. І воно ходить з погона і думає, що воно велике. Та воно заляпало грудов ці погони. Воно вже давно повинно було звільнитися з Міністерства внутрішніх справ. Якщо офіцер, приховуючи своє ганебне обличчя в Максі. Заявляє, кидає в лице ж гірськ, гарно стає. Ми вас будемо сажати, Юльку пасажири посадили і вас посадимо. Ну, настане час. Настане дуже швидко час. Він настає стрімко, повірте мені. Знаєте, віддавчого, певна ментальність, яка використовувала і виживала на біді народу України така прокладка. Яка думала, ну приходять, міняються і так далі, а він десь там заховається, десь вкрадене своє пристроє в родинному бізнесі, на цей раз цього не буде. Ви мені скажіть, шановні журналісти, я вас дуже поважаю, бо знаю, що ви на передовій і вам не солодо. Але чи допустимо в нормальному, нормальному місці, коли ми з вами знаємо, що поряд з СБУ, МВД, прокурор, грає в казино щовечора? І мовчок, Це хіба нормальна країна? Нас в місті Миколаєві. О саме свій час, терпець по народу покривається. І ті люди, які виконували завідом оплачення нагази, понесуть це службу на